передней стойки. Появился прям неожиданно, с работы выехал и сразу все застучало. Решил, что граната, которая уже у меня гремит, не гремит, а точнее щелкает с покупки лифа, это уже 6 лет примерно. Вот, и в ней, короче, в общем-то, ее поменял, стук не прошел, поменял стойку стабилизатор, стук не прошел. На подрамнике посмотрел, сайлентблоки все нормальные. Вот, в общем, в итоге у меня накрылся, хотел продавать машину, не хотел больше ничего ремонтировать, но, в общем, в итоге с этим ценами на бензин решил оставить ее себе. И у меня вот на передних стойках вот эти пыльники все развалились. При замене пыльников заметил, говорю, почему-то как-то непонятно, вот эта вот чашка, когда снял опорную чашку отсюда, как-то чашка отдельно была. Ну, отдельно осталась на стойке, а сам опорник снялся. И гайка, вот она гайка, она, получается, прижала только саму чашечку, а вот эту вот фиговину не прижала. Вот. Ну, в общем, в итоге на этом все остановилось, все гремело, стучало, съездил к ребятам в сервис, пошатали, погремели, постучали, ничего. Парень один подошел, говорит, ну-ка, а вот так вот колесо. Начал, короче, у меня правая сторона. Он взял колесо и давай вот так вот вверх шатать туда-сюда и с усилием. В общем, в итоге появился откуда стук. Я не понял сразу, что за фигня. В общем, в итоге, сейчас у меня все здесь разобно. Я разобрал. Вот сейчас на другой стороне покажу. В общем, в итоге он начал шевелить. Я говорю, давай шевели. Я снял вот эту вот крышку. Вот эта крышка, которая, ну, видите, да, от влаги. Там стоит болт с гайкой. Ну, он не болт, а сам шток амортизатора. В общем, в итоге я подсунул туда палец, сюда, между болтом и самой чашкой. Туда внутрь засунул палец, и он начал шевелить. И у меня получилось, что сам шток, шток передней стойки. Ну, в общем, в итоге вот так вот все было. Сейчас покажу. Только гайка здесь была накручена. Я засунул туда палец, вот так примерно, и он начал дергать колесо. И здесь у меня почувствовался люфт. В общем, в итоге, когда разобрал, получилось, что гайка, она стала в этой чашке проскакивать. Видите как? Насквозь. Держаться не к чему. Сама вот эта родная чашечка, она в ней завальцована. Вот я купил новую, сейчас вам покажу, как это все выглядит. Вот родная, которая была, гайка проваливается туда. И сама чашка вот к ней подходит. Вот так вот. В общем, видите, она здесь должна быть завальцована. А здесь она проскакивает ни туда, ни сюда. Вот новую чашку купил. Получается, она что завальцована, как раз гайка ляжет вот на эту светленькую фиговинку и прижмет все полностью шток. В общем, вот такие качели. Долго с этим мучился, никогда не знал, где найти, стуку определить. Купил запчасть Масума. Это у меня правая. Они делятся. Правая, вот ее номер каталожный, номер производителя. Сам 2115. Это правая сторона, а левая сторона 2116. Так что всем удачи в ремонте. Я свой стук, слава богу, победил. Всем пока.